Пожалуйста, предъявите ваши документы. Вам... Ваши документы вы требуете, вы, вы вымогаете у вам меня деньги, денег, пожалуйста, скажите. Не я юрист, я, я, вас... я, вас... я вас знаю, вас Я, я имею вот, вот, право снимать. Я при исполнении, вы меня слышите? Если вы выпилите, вы я... будете вы... за это отвечать. Да, если вы юрист, вы бы такого не говорили. Я... Пожалуйста, предъявите Данами. свои документы. Вы, вы обокрали Киев по стране. Предъявите свои документы. И... Они на месте. Ладно, покажите, я пожалуйста. Я предъявила. Мои документы на Дайте. месте. Я не видел. Вы закрываете нет, их руками. Вы не что? Не что вы здесь? Я хочу выйти, а они но, не, не пускают. Оплачиваем штрафы, чтобы все партнеры под... что не Как нет, вам не, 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 не стыдно? Не как нет, вам не стыдно, я вам говорю? Вы снимаете людей, как люди. Я пытаюсь выйти. Сейчас же вы можете увидеть, как бежать будет без Я не буду бежать. Я не буду бежать. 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 Ну, Придавите документ, я хочу знать, кто вот. вы. снимать, уберите, я вам приземлю. Убираем потопать. Я хочу выложить потом на YouTube, как работает такой организм. Я, да. я, вот так, я, я буду выложить. Я из себя я из себя выложу, если себя снимаю. Да, постоянный, постоянный. Вот это вы вот меня не видели, когда ты Сейчас талончик а, потерял? Вы, почему вы сейчас в данный момент не оплачиваете? Я пытался найти талон, но смял и ну, кинул в карман. Вы, в момент, я вы, не, вы, не вы, могу вы, найти. Придавите ваши сийется. документы. Марина я придавите мне, покажите Я боюсь беспредела. Я не да что я похожа Пока. на беспредельницу. Ну откуда я я знаю? Похожа. Я сейчас спрячу телефон, достать какой-то нож или вас пистолет. Бояться, потому что вы молодой, такой здоровый. Я вас могу ну бояться. а вы не одна, извиняюсь, вас группа людей. Ну, и, ну, и мы вас боимся, понимаете? и люди Почему вы не снимали? Я... Это вымогательство или что? Это такое? Почему это вымогательство? Нет, это оплата. Тогда придавите будьте любезны, свои документы. Вы. Я первому встречному не обязан. У -у -у. Если вы. мне орган спрашивает, а тогда я, я... я, я, могу, я могу ознакомиться убираем с вашими документами, Конечно, потому вы вы что первому встречному а я возоборот. не обязан. А вы. Не обязан. Вы. А я не Я буду его Я Вы находитесь при исполнении. Вы вы час смотрели на мои документы, час. Я не видел, вы час. там что-то мне Пока говорили, Пока мы... я не на вас нет, смотрел. Нет, не на вас, конечно. Вот так, вот так. Я, и, так, вот так, луч, я, не, я, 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 не, плохое, я не прочитал, а я не, не, не прочитал, вы а только я не ну, так. Так, вы только я убрали. я не увидел. вы, вызвали полицию, ну, хорошо, присаживайтесь, будем вот, А там и покажут. Да, вот там и все документы, полиция увидит, все. Вот. Я на своем рабочем месте, я не нарушила ни одну юбку. А вы если вы если вы, ой обокрал, вы... а а я не обокрал, я, я купил, закомпостировал, кинул куда-то. Я не помню куда, я не помню. Вы мне объясните кто. Вы мне объясните кто вы. Вы меня скило фактически сняли.

Теперь объясните мне на каком основании вы сняли меня на основании какой статьи, какого закона. Вы меня были. Ну, ну ты... Вы мне я не, я не захотел полицию, это вы полиция начали на меня. А мы вы, мы вы, были... мы вы, вы объясните, да, что работали. мой статус я задержан Отслужали или что? А, что? а то есть, если я не задержан, я могу уходить. Оля, это не те проехали? Не говорили о а нем ну, Нет, так он, они, может, они нас уже Объясните проехали. мой статус, я задержан да. или что, или как, или и на каком да, да, основании да. сюда? Сейчас полиция вам все объяснит. Я, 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 я не захотел да. полиции. Я, не захотел сказать, полиции. ну, конечно, вы же на меня напали. Кондуктор подтвердит, запись есть у нас. Все. Так что... Съемка, а мы нет. тоже, съемка нас снимает на камеру. Вот тогда вы вот увидите, кого из нас троих камер. А вот вы узнаете. Тогда придет полиция. Вы мне не придавили документы, вытащили с троллейбуса. Я к ним не прикасалась, они были на месте. Что бы, что, кто был. Мои. я не должна их Так вы купить. закрывали их, вы закрывали я их, я не понимал, кто это. Может, не вы. это. Вы может, вы вымогатель, распечатали что-то на ксексе, вы, я не понял. Я напоминал. вымогатель, все. Я вымогатель, все, стоим, ждем полиции. Молчим, да, все, молчим, все. Им полиция все так вы мне объясните, а задержан или нет, потому что я не понимаю, кто вы... вы я не, я не вы знаю... Попросили по... Вы попросили да полицию. Да при чем тут полиция? Вы, вы мне есть. объясните в данный вы момент, какие у вас полномочия... В данный момент ты в автобусе ехал, Сережа, не заплатил, я... штраф не платил. Я... Объясни, почему? Я... Подясни, я... Почему? Я... Почему? почему ты начал... Вы мне стрелять, сначала... Тобой, вы, мне с сначала с Покажи, вы мне сначала... Вы мне сначала ваш статус штат... Я потом объясню тебе свой статус. Вы на основании закона работаете, Вам, если вы действительно работаете объясню, в органах, вам вы объясняли нарушили, на основании каких да, законов вы работаете. Вы Ознакомьте меня, расскажите на нас. на основании какого? Пункт 5. Пункт 5. Пункт 5 какого? Это нормативно правовой акт или закон? Что да, закон или нормативно акт? Нормативно-правовой акт или закон, или что-то? Вы мне объясните, кто вы такие, и на основании какого закона вы действуете, чтобы я мог проверить. Что значит «я не хотел выйти»? Например, for вы что такое? Предъявите свои документы. А кто ты? Ты тетушка какая-то? А что ты меня А что ты ко мне обращаешься? Я просто такая, что ты мне обращаешься. Видите, я разоваю. Не-не-не, не надо. я же не ехал, Нет, ну здесь не Если вы действительно являетесь сотрудниками какого-либо государственного органа, то съемка у вас при исполнении вполне законна. Незаконно является только скрытая съемка и съемка частных лиц. Я, вы видите, что я вас снимаю, и вы являетесь, как вы утверждаете, органами каким-то государственным, хотя не понимаю, какими. Это у вас подставные понятые, да? То есть вечно с вами ходят или фото? Долго мы будем так, все мы ждем. Стоп есть. А вы кого-то вызвали, может у вы меня двоим своим просто на морозе. Вы, да, мне что. все. Что? Позвоните, потом выйти. Вы мне объясните мой статус. Я задержан, либо я не задержан. А если задержан, на каком из пяти оснований? Да, есть пять пунктов, когда органы имеют право задерживать людей. Что значит, говорю, я сейчас уйду, если вы меня не задержите, если я свободен, я ухожу. Ну, я ухожу тогда, правильно, да. А я задержан или нет? Выско... нет? Вы сказали нет? Вы сказали. Нет, вы сказали. Я задержан. что вы меня трогаете? Чего вы меня трогаете? Что значит ждем? Если я задержан, вы мне скажите, я задержан или они не задержан? Вы попросили, мы вызвали, вам полиция. Вы что значит я... Вы в автобусе приехали. Это вы сказали, вы сказали, нет, вы сказали, вы объясните, я задержан вами лично, Но вами, либо нет. Политика? Ну, ждите, я... А, то есть я, я значит, ухожу, если они идем, я не задержан. Вы идете, меня возьмете, ко мне, по по будете по отвечать по по за это. Я не требовал. Требуется. У меня все заснято. Вы по хотели... Вы сказали, давайте вызвать политику. полицию. Я это сказал, ну, сказал, если вы хотите... Если вы хотите... Я сказал. Да, и у нас все заснято, вы не переживайте. Камера у нас есть, не переживайте. Мне даже не надо ходить. Потому что у нас на час... Я задержан или у нас на нет, вы Я деньги. задержан или нет? Что? Я задержан вы или нет? Вы оплатить штраф Я момент. задержан или вы должны... вы я не не нет? Я имею право передвигаться, либо вы меня ну, задержали вы на одном... Вы то есть вы я имею право... Выживаете. Выживаете. Да. да, я пойду в суд, вы меня пикнули, а то все засняли. Да, и мы все засняли. У нас камеры с самого начала работали, как я к вам подошла. Вы меня пикнули, я заснял. Я спросил, я задержан, он сказал, вот женщине, а э, сказали да, не разговаривай с ним, не разговаривай с ним, да, то есть мне объяснили, я задержан, либо я а не, не задержан. Я Сказала, вы вы не что Значит, فت... я не хотел выходить, мне вы перегородили дорогу, не перегородили. Я не сказал милицию. Меня спросили, хочу ли, а то мне не объяснять, вы сказали, что мне не надо ничего объяснять, Ты я задержан или нет. Я не что значит я убегаю, я остаюсь. Что значит дождемся? Вы вы понимаете? Ну, конечно, это мое право вылаживать новости в YouTube. Как человека, у нас свободная страна, да. Вы при исполнении, я к вам не в дом вломился, вы лицо при исполнении, я имею право вылаживать вас куда угодно, по нашему законодательству. Так вы мне объясните, я задержан или нет? Кто там не может что объяснить? На каком основании вы, вы мне Кто, значит, я вам задаю вопрос, я задержан или нет в данный момент, вами или нет. Или я имею право, то есть я имею право вы уходить. И вы не будете что мне пихать, что вы как вы только мне пихали. Вы решали, вы пихали. решали конфликт с полицией. Какой вы конфликт? О чем вы вообще говорите? Вызывали? Вы на меня наехали, моя я сказал... Что нормально? Давай деньги мне а сказали. Вас нет, она, она сказала, что не выпускайте его, я не мог выйти. Это у меня все заснялось. Ну вы только что на улице их находите, сидите, а то, что было в автобусе, никто не вышел. Они, они не вышли, никто не вышел, вы находитесь на улице. Ну, не вышли, а вы нас почему не я должен? Так вы, не вы находитесь на суд, если вы действительно на суд, а если вы настоящий сотрудник, я имею право. Я снимаю, а не... Если вы частное лицо, а если вы при исполнении, я имею право снимать Моего Нет, Моего без вас. Разрешения? Ага, конечно, если бы органы еще срезали, фене. А вам не стыдно? Вы меня чихнули, вы меня толкнули. Вам не стыдно, конечно. если они не Но я шел сюда, вы меня толкнули. Вы меня толкнули, вот сюда вот. О, ну, а вам больно да, было. мне больно я было. У меня болит. У меня заснято все. Да ладно, рассказывайте. Чего мы ждем? Чего мы ожидаем? Объясните. Или я задержан, или нет? Не может кто-то Не Так я понял, что вы кого-то ждете, я тут Не мы, по твоему требованию... Я... Мы пошли кричал, вам на встречу. Мы вам пошли Я не говорил. Вы сказали, мы сейчас будем перед Я говорю, делайте, что хотите, вызывайте. Но это не я хотел, это вы захотели, я, я согласился, я вам не отпрекался. Вот и все. Захотел бесплатно на. проехать. А О чем? А почему вы? Это клевета? Но. Какая Или клевета? Покажи билет. Какой билет? То есть вот ты приобрел, как ты Вы Клевета. Вы понимаете, сейчас будут смеяться. вас смеяться все будут на ютубе будут смеяться с вас, что вы не платите прибыльные. Вот с вас будут смеяться, не с меня. Я что значит, я не плачу, я, я заплатил. Я совсем не покупаю. Что? Я заплатил. Нет, предъявите, пожалуйста, никаких претензий, предъявите все. Предъявите, где, что вы заплатили. Вот предъявите, пожалуйста, где то, что вы оплатили. Давайте снимать. Я, вот вас будут попросите ее поставить, пожалуйста. Я сейчас на лицо, я не на Вы сейчас а вы еще наруш... одно нарушение. Вы нарушитель являетесь. Это не доказано судом. Ну, человек в является... В данный момент мы можем, мы можем на месте выносить вердикт вам, понимаете? А вы кто судья? Потому что, потому что вы... Нет. А вы что? А вы бесцветный? Вы бесцветный пассажир, который нарушил правила пользования. На я не да? бесцветный пассажир, да? да? Нет. Да? Да? Нет. Да? Да? Нет. Нет. Так я задержан еще раз вот этот раз спрашиваю либо нет. По вашему требованию ждем, я вас не так спрашиваю, встречайтесь не с кем. я не... вашим... я задержан либо нет, я имею право идти. Если я задержан, права, а вы объясните мне. Органы. А вы кто? То есть вы не являетесь правоохранителем? На меня плачьте, Конечно, вы оплачиваете штраф, допустим, Конечно, вы вымогаете у меня деньги, я, я не знаю, я кто требую, я первый раз я требую, стыкаюсь в такой службе, я не понимаю, кто вы такие, на основании Но. какого закона вы действуете, вы а можете мне? Это виноват. является нет, вы не назвали. Это является законом либо нормативно-правовым актом, постановлением какого-то министерства, либо Киевсовета, либо еще чего? Админ-порушение. Админ-порушение. Так. Админ, порушения да, админ в админ точно. кодекса прописано. Да. А в каком кодексе прописано? Точно, смотрите, мне статью админ-кодекса. Если это прямо я прописано так, в админ Я так глубоко кодексе. не должна заходить. Это только мы. Что значит вам я гражданин? вы вам меня задержите, вы меня не, не, не отпускаете. Придут, вам глубоко А если я не хотите, хотите, я хотите, хотите, я хочу встать полицию, если я хочу ехать, у меня время, вы меня задерживаете. Я иду по, по своим делам. Я не требовал. Ты требовал в автобусе вызвать полицию, мы вызвали. Что, значит я требовал? Что значит я требовал? Вы сказали, мы сейчас вызовем полицию. Вызовите полицию. Вызовите полицию. Нет. Который вы нашли только что на улице. Вот, я я не Которые вас тут офигдали и что кондукторов? Если вы не объясняете, задержанные или нет, я сейчас в увижу. Я не боюсь. Вот они вам, они я опасно, ты болеет. понимаешь или нет? Когда я зато, подам на вас тут что-то и, и вы, вы, да, вы на карте. Да, да, в данный да, момент давай. я опаздываю. Так где вообще, если то, вы, вы действительно ну, вызвали ее, так где она есть? А где она есть туда? Может и давай, бандитов каких-то вызвали. Какие 40 минут уже опаздывают? Вы покупите из-за 3 гривен или все? Вот вам самим не стыдно или нет? нет я позорю по делу. А тебе не стыдно не за 3 рубля быть, вот это позорить? Я сказал, у меня был талон. Нет, вам уже покажи. Все рассказали пассажиры. И все, я отодвину. Все отцепляться, Никто к тебе больше Что? не подойдет. Что значит отцепляться? Вы, все вы мне объясните, на. кто вы, такой. Назовите правом закон. И статью Но закона. Что обязаны показать билет? Нет, вы мне сначала тут уже целый ряд вы нарушили. Пожалуйста, вы мне объясняйте. Значит, нет, во-первых, это уже, это изначально вы должны были сделать, вы этого не сделали. Вы мне сейчас объясните, я задержан, либо нет. А если задержан, то на каком основании? О, ничего не объясняю, вот это всем заканчивается, задаю вопрос, ничего не объясняю, да? Мы уже объяснили, то, что, что надо. Вы что вы объяснили? Оно уже зафиксировано, что мы объяснили. Я, я вас зафиксировал, пока не выяснил. Вот все это ерунду. Вы не знаете, на каком основании я задержан или да, нет, а вы на мне на не можете объяснить. Административные... Так я задержан все-таки, так? Я все -таки так? я задержан. Нет, я задержан стран. в данный вы момент, я, я имею право на свободно на перепихаться, на вы понимаете, о чем я говорю? То есть я могу пойти, Может, я могу пойти. Можете можете пойти? Можете? И вы не будете меня пихать, как та тетка меня пихала, нет? конечно, ну меня тоже приедет, мы ей покажем. То же самое, все то же самое. Давайте, на все уходим. Иди. Ну и Ну и что? Придача снимать? Ну давай. наконец конечно, Давайте. За тобой никто не За вами... Над вами так света будет на Ютубе, это пиздец Вы по смерти с чем будете? Так я на троллейбусе подъеду лучше, чем никто. На поеду. На троллейбусе я поеду. Поеду. А почему? Я не боюсь, я юрист, вы понимаете или нет? Так я, я опаздываю, я опаздываю, вы понимаете или нет? Вы позором будете Ютуба. Вы не можете предъявить. на основании чего вы действуете, вы не можете сказать, кто вы такие, показать документы, я чего? Еду, еду? Хорошо. Походите, Добрый еду. Ну почему день. же вы выпрыгиваете? Добрый день. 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 Еду уже. Ну пустая. Что значит выходим? Вы Я зашел, хочу купить салон. Она, так. Это, остановят там, прям в полиции. Там остановишь полицию. Не так. давайте ему талончик. Что значит не давайте талончик? Я хочу а купить талончик. Контролер меня хочет подставить и, и заставляет кондуктора не продавать мне талон. Это нормально вообще или нет? Очень нормально. Извините, можно купить талон? А то тут меня хотят на деньги кинуть. Полиция едет, понимаете? Полиция уже едет. Можете, пожалуйста. По закону я имею право талон. Я только зашел. Продайте мне, пожалуйста, талон. Я только зашел, вы видите? Я зашел только, я зашел только, я зашел только что. Я только что зашел. Увидели это или нет? Люди, вы видели, я только зашел, мне не продают талон и хотят подставить. Откуда вы знаете? Я Нет, меня хотели также подставить. Эти люди стригут деньги. И, они сказали, они сказали, выбросили. они 60 гривен, но у меня все заснято. Да, человека. они хотели 60 гривен. Так рублей. я так хочу так, купить да? талон. Я, я хочу талон купить, мне не, не продают талон. Это нормально, это так было. В каком предыдущем случае? Ко мне прицепились, хотят просто денег. Я вас снимаю. Что значит, я убежал? Я задержан или нет? Вы мне сказали, что я не задержан. Так я понял. На основании кого закона вы действуете? Вы мне объясните. Какие проблемы? Я хочу купить долон, доехать. А что вы мне угрожаете проблемы? Что значит? А что это значит проблема? Это к чему вообще сказали? Хорошо, не буду, если угрожать не будете. Что Значит, проблема Что это означает? Я не создал, меня что хотят. Это, я хочу да? талон купить, тогда доехать. Давайте сейчас на это, они же приехали. Я Почему? выйду на стул. Вы слой... не хотели, вы не хотели. Нет, давайте я давайте спрашивал я задержан, либо нет. Ну, я вас спрашивал, ну, либо, ну, я либо, давай если давайте. я не задержу, ну, если вы я не задержу. если, если... Я не хочу полиции. Я хочу вы доехать Я хочу доехать. Когда я пытался вы купить, да. я что? не вызывал, я вывел. ее Вы в первом транспорте не вы купили, вы не оплатили. Я, купил, я купил, я купил. Вот у вас денежки были, почему вы в первом Вы не, не показали вы мне свои документы. Я снимал, там, я а снимал на улице, когда мы уже вышли, у меня все Я снято. Я начал снимать, вы мне показали только документы. Я зашел, на каком основании вы не хотите продавать мне том что без, э, про, без разрешения ревизора я не имею права Я, я зашел вместе с этим контролем, только что вы видели это или нет, по, я в Откуда я вы начинаю, знаете, что была я предыдущая ревизором. Как ревизор скажет, так я Ладно, решу. хорошо, значит я по своей воле не могу купить талон, поэтому это чисто техническая причина, почему я сейчас без салона, да? Кондуктор мне отказывается продавать талон. Все это дорогие зрители Ютуба, это будет очень поучительно, как у нас в мире работают органы. Да. Давайте. Ну так не надо рассказывать. Я только что зашел. Вы видели, как я зашел, мне не продали. Ну, уберу, но вы что-то объясняйте. Люди же захотят знать, что обеседовал. Я юрист, я знаю свои права. Да. Как я не поступал? Как я не поступал? У меня все заснято, как я поступал. Да. Ну, спросите, на каком основании они действуют, белки палки. Да что вы думаете, или что они не отвечают за или нет? Давай объясни мне первый раз. Вот, говорит, молчи, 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 если он нет, нет, нет. За... Я, Ну так я, за... если я не задержан, так я езжу. Я не задержан, все, как... ну так и все. Нет, э, не не а пока не предъявила, задержан или нет. Вы не видели это. молчи, молчи, да, то есть это, всю дорогу, молчи, молчи. Ни документов, ничего, а блядь. Ни на каком Я снимал, да. Я снимал, когда мы уже вышли, ваши документы, остальные мне предъявлять. Вот, опрашивают людей, которые вообще не были в прошлом троллейбусе, ничего не знают. Они будут потом брать, давать ложные показания. Это до двух лет лишения свободы. Но если они ранее не судимы, то получат, конечно, условку за дачу ложных показаний. Мы все видели, я снимал, что этот кондуктор был в этом транспорте, не, не в прошлом он наказал, отказался мне салончик продавать? Да, О, Потому что эти непонятные люди. Вы, значит, это не моя остановка. Вы, значит, непонятный. В чем меня оскорбляете, я не понял. Ну что, кондуктор вышел, вы продаете мне салон-то или нет? Салон мне будет продан. Я извиняюсь, пожалуйста кондуктора не хотят продавать салон это нормальное А потом такой давать. А все уже когда застел, людям показал, что вы не продаете деньги ну, да ладно давайте. Я так и сначала хотел. Найдем деньги. Вот только так под съемку мне придадут талон, давайте. Наш. Ага, вот, грина. Вот это грина. Мне у нас 4 гривны стоит талон, да? Вот это двойка вам, а это гривна мне. Потому что я дам еще на гривну чуть не кинули меня. Да. Ну конечно, там потерялся. Потому что так наедут и попадете вы на деньги. Так что надо все сюда. Снимать. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки.